Здравствуйте! Сегодня я бы хотела поделиться с вами своим опытом использования такой удивительной смеси эфирных масел, которая называется Бриз. Название этой смеси означает дыхание. И это действительно так. Эта смесь нравится мне и своим ароматом, и своими уникальными свойствами. Данная смесь используется для профилактики болезней, для повышения иммунитета при кашле, насморке, заложенности носа, а также она может использоваться для спокойного сна и умиротворения. Данную смесь я использовала и на себе лично, и на всем своем семействе. Особенно часто я ее применяю при лечении детей. Дети раньше этой смесью я пользуюсь где-то уже около полугода, и причем очень активно. У меня 3 детей, и раньше они очень часто болели, и это очень такая проблема, особенно когда начинался кашель. Я никогда не могла понять, какой он сухой или мокрый, что давать, либо отхаркивающие, либо какие-то другие препараты, пичкала их лекарствами. Ну вот, когда появилась вот эта смесь, стало гораздо проще. Данной смесью, то есть если ребенок начинает кашлять, натираю грудь, спину в разведении, 1-2 капли смеси на чайную ложку базового масла. И натираю в проекции легких на спину, грудь, стопы ребенку. Также при насморке можно натирать крылья носа, но при этом ребенок должен полежать с закрытыми глазами, чтобы не было неприятностей и не щипало глаза, минутку примерно, пока смесь не испарится. Также эта смесь сейчас производится в роллере, где она уже в нужном разведении, то есть детки постарше могут сами мазать себе область груди, стопы, какие-то где-то там носик помазать. Вот. И также в виде леденцов от кашля. Очень хорошие леденцы, вообще очень эффективные, хорошо помогают. И когда насморк и вообще заложенность, можно использовать, делать сухие ингаляции, то есть капельку смеси капаем, растираем домиком и так пару минуточек дышим. И действительно такое ощущение, что легкие раскрываются, дышишь полной грудью и моментально откладывает нос, и вот очень замечательно помогает. Также у меня дети довольно часто, когда не могут уснуть, просят просто капнуть им на ладошку смеси, чтобы подышать, успокоиться, и говорят, что им это помогает заснуть. В общем, очень рекомендую смесь тем, у кого есть маленькие дети, или вообще дети, которые часто болеют. И надеюсь, что мой опыт очень пригодится вам, и вы будете использовать, и здоровья вам, и вашим деткам.